Підвищення якості освіти це один із головних чинників, який є визначальним у будь-якому конкурентному середовищі, впевнені у Херсонському державному університеті. Тому цьому питанню увага першого. Технологии, которые сегодня создаются в мире, они очень э, серьезно влияют на э, общество, на государство и влияют и скорость вот их изменения она э, существенно влияет в том числе и на систему образования поэтому э, система образования по сути своей по природе своей инертна и естественно всегда возникает вот конфликт между потребностями рынка труда и тем что на самом деле производят э, университеты мы в своем университете в Херсонском государственном университете мы стараемся как раз ликвидировать да вот этот разрыв между потребностями рынка труда и тем что мы делаем я буду сейчас говорить об информации. Информатики, а той специальности, за которую отвечаю как заведующий кафедрой информатики. И я хочу сказать, что нам впервые удалось построить вот экологическую систему между поступлением, ну, вы знаете, как всегда как существовало поступление. Да? Мы э, не будем скрывать его, э, за ним всегда стояли определенные элементы, они не всегда хорошие, вот, э, ну не в 100%, но какой-то процент всегда существовал. Затем мы учили детей, учили их только согласно своим программам, мы мало обращали внимания на реальные потребности рынка труда, затем обычно э, заканчивали университет и их переучивали фактически. И вот этот процесс, он достаточно громоздкий, неэффективный ни для университета, не для людей, ну и, конечно, не для рынка труда. Вот впервые мы в информатике сделали, что действительно мы стараемся, мы работаем, мы работаем с каждой школой, с каждым лицеем, мы набираем очень хороших ребят, самое главное мотивированных. У нас очень много детей села, дети слабые, но мы знаем, что мы можем их довести необходимого уровня. Для нас главное одно. Ребенок должен сказать: Я хочу учиться информатике, я хочу стать хорошим, классным инженером, программистом. Затем, начиная со второго курса, мы начинаем их включать в работу, в исследовательскую работу лаборатории. Затем мы имеем серьезные договора о сотрудничестве серьезными с серьезными софтверными компаниями, и часть ребят, те, которые продвигаются дальше, имеют возможность трудоустройства. Таким образом, вот э, затем они же заканчивают там наш университет и осваивая новые технологии возвращаются к нам в качестве совместителей, читая те или иные курсы. Ну, вы поймите, хотя там доктор, наук, профессор, ну, не все я курсы знаю, я не все знаю, и это нормально. Технологии настолько быстро меняются, настолько быстро обновляется содержание тех или иных э, предметов, что, собственно говоря, есть прикладные предметы, которые должны читать те, которые на кончиках пальцев владеют этими технологиями. Как известно, несмотря на значну кількість фахівців різних рівнів, попит на справжніх професіоналів залишається великим. Якщо людина відповідає всем вимогам и стандартам, у неї хороше Для нас что очень важно, что когда университет построил такую экосистему, при которой мы стараемся забрать лучших, чтобы дети не уезжали никуда из Херсона, то дети должны знать, мы их заберем, и за это платить не надо, и никому не надо давать взяток. Мы детей обучим именно в соответствии с требованиями рынка труда и на основе государственных стандартов. И мы этим детям имеем возможность предоставить высокооплачиваемую работу уже начиная с третьего курса. Вот я это говорю, пожалуйста, мой телефон 326707. Ну, вот важный ну, момент, понимаете, не надо никуда уезжать, ни в Штаты, ни в Москву, ни в Киев. Пожалуйста, ты приходишь к нам, мы тебя поднимаем до необходимого уровня, мы тебя включаем в работу, и ты начинай работать. Пожалуйста. И мы говорим, что если ты мотивирован, ты хорошо учишься, у тебя меньше, чем 5000 гривен после окончания университета. Белая легальная зарплата никогда не будет. Вот это очень важный момент. Более того, мы говорим о том, что у нас сегодня нехватка людей. Пожалуйста, сегодня нам иностранные компании, с которыми мы работаем, говорят, пожалуйста, 70 человек готовы принять, высокооплачиваемых людей. Пожалуйста, приходите, мы поможем и решить эту проблему. Не надо работать в черных компаниях. Приходите сюда. Мы дадим возможность легально зарабатывать, получать зарплату, начиная там, от 4-5 тысяч гривен, чистыми и белыми не в конвертах. И это очень важно, потому что мы создаем же экосистему и в, в городе, в котором мы существуем. Поэтому э, я обращаю внимание, что Херсонский госуниверситет в данном случае выступает как вот э, такое интегративное ядро, которое позволяет, начиная от поступления, Обучення і заканчиваю виходом на ринок труда створювати екосистему, яка нужна чоловіку, університету, городу Херсону. Ну і в цілому государству. Поглиблення міжнародних стосунків, пошук достойних партнерів, грантів для розвитку це пріоритети, які Херсонський державний університет всебічно розвиває, адже лише так можна бути конкурентно здатним навчальним закладом. Колоссальный был первый толчок, вы знаете, наши постоянные партнеры ⁇ это университет Ницца София Антиполис. Проект, который нам позволил создать команду. Ребят, программисты, молодых, талантливых, которые работают в этой области. Это, естественно, были и финансовые вливания, часть оборудования в университете покупается на деньги э, грантов, которые мы получаем от Брюсселя. Вот сейчас ожидается тоже в январе поступление около там, 100 тысяч евро, которые придут на валютный счет нашего университета и которые, согласно целевым требованиям, будут опять-таки потрачены на оборудование, которое приобретается и для нашего университета, и для Херсонского национального технического, и для Херсонского аграрного. Потому что мы, помимо всего, еще и создаем сеть трех университетов, где студенты по двум пока... Э, пилотным специальностям информатика и экономика будут иметь возможность, используя контенты, которые будут расположены на серверах этих университетов, иметь возможность брать кредиты, модули, предметы в разных университетах, и будет существовать система взаимного признания этих кредитов. То, что мы называем баллонским процессом, но на территории города Херсона. Таким образом, используя, конечно же, деньги международной технической помощи в виде грантов, да, это тоже нам позволяет позволяет решать очень многие вопросы. Это оборудование для лабораторий, это возможность стажировок. Вот сейчас только порядка, ну, чтобы я не сказал, ну, где-то 20 человек по двум проектам сейчас в течение января и февраля пройдут стажировку на территории Франции и Швеции. Ну, это разве не инвестиция в людей? Это серьезные преподаватели. Мы серьезно реформируем учебный план по подготовке инженера-программиста. Он будет полностью ориентирован на европейский стандарт, так называемый «Курикула-2001». И, и, и это очень важно, потому что мы ну, не в деревне живем, мы ориентируемся на стандарты образовательные, которые сегодня существуют в Европе и в Штатах они наиболее продвинутые. Поэтому мы, в общем-то, обеспечим, мало того, что у нас существует экосистема между университетами, мы обеспечим выход этой экосистемы и э, в Европу. Поэтому вот это вот, тоже очень важный момент, который нам серьезно помогает. Сегодня, когда информационные технологии постоянно совершенствуются, все галузи неухильно двигаются вперед, именно якісна освіта остается главным критерием для карьерного роста и співробітництва высокого уровня. Система настолько открыта, что уже есть студенты, которые, например, стажировались в Индии, стажировались в Санкт-Петербурге, стажировались в Южной Африке. Вы знаете, это там, где основные центры находятся разработки, программного обеспечения. Система открытая, она просто предоставляет мотивированным студентам возможности. И задача университета, ведь университет, по сути своей, по природе, это корпорация по обслуживанию образовательных интересов студентов. Мы должны не декларировать, мы должны просто создавать конкретные механизмы, которые позволяют студентам реализовать их личные устремления. Пожалуйста, ты учишься хорошо, но ну, вот у меня уже есть студент пятого курса, не буду говорить. Их уже там больше 17 человек, но один из них лучший. У него средняя зарплата уже превышает 6 тысяч гривен. Но это же замечательно. Студент 5 курса, он настолько продвинутый, настолько эрудированный, мотивированный и так далее, что это платит ему иностранная компания. Это же замечательно. Это говорит о том, что, смотрите, несмотря на то, что все-таки так или иначе самый лучший уезжает в Москву, в МФТИ, самый лучший уезжает в Киев, в КПИ, в Киевский национальный университет, все-таки остаются ребята, и мы дотягиваем их до вот такого серьезного уровня. Поэтому еще раз обращаюсь к родителям, к ребятам, пожалуйста, не уезжайте никуда. Вы имеете возможность получить классное, хорошее, европейское образование здесь на территории Херсонского государственного университета, получить образование и уже начиная с 3-4 курса получить работу, причем не по продаже столов, а именно по разработке, по совершенствованию своих профессиональных компетенций в области разработки программного обеспечения. Пожалуйста, это девелоперы, это тестеры. Пожалуйста, у нас спектр работы, который мы имеем возможность предоставить, огромный. Поэтому нет необходимости выезжать за пределы города Херсона. Давайте создавать, увеличивать стоимость города Херсона здесь, на территории Херсона. И Херсонский госуниверситет поможет решить эту проблему. Мы не теорией занимаемся, мы занимаемся абсолютно конкретными прикладными вещами. Тот, кто хочет работать, тот, кто хочет получать высококвалифицированную работу, пожалуйста, нет проблем. Классное образование, тоже нет проблем. Все это делается здесь. В нашем университете. Все ли имеют ну, способности обучиться. Вопрос этих... абсолютно правильный. Вы знаете, у меня существует, моя каждый месяц встречаюсь с первым, вторым, третьим, четвертым, пятым курсом. Обязательно такие проходят встречи. Мы очень много занимаемся нашими студентами. Вчера там предзащита была магистрских, дипломных работ. Я скажу такую вещь: к нам приходят иногда очень слабые дети и села. Не страшно. Повторяю всем: не страшно. Сдавайте нам свои сертификаты, те, которые вы будете в этом году получать в центрах тестирования. Вы знаете, для информатики это нужно по физике и по математике сдать. Сдавайте, ничего страшного. Не страшно, что у вас там будут тройки. Мы постараемся забирать всех. Мы, если ты только хочешь, мы тебя всегда вытянем. Наши учебные планы построены так, что в первом семестре мы помогаем адаптироваться студенту. Мы не выгоняем после первого семестра. Мы выгоняем только тех, кто... В которых мы видим, что человек не хочет этим заниматься. Да, до свидания. Но если человек хочет, он старается. Как бы ему тяжело не давалось, мы его все равно вытянем. И вот есть примеры, когда слабые-слабые были дети. Сегодня эти дети, извините мне, у них зарплата от 4 тысяч гривен. И работают нормально. Ну, не девелопер, ну, тестер. Ну, и хорошо. Ну, нет вопросов. Ну, еще слабее. Ну, будет 3 тысячи гривен зарплата. Тоже неплохо. Весьма. Я думаю, что э, кроме этого у них есть возможность и увидеть мир. Правда, что с чем занимаются вы и непосредственно как и руководитель направления тут международных связей в университете. Да. Все это так, у, это у нас как... мае, кстати, будет аж три международных конференции реальных, на которые приезжает профессура из Австрии, из а, а, Шотландии, из Франции, из Королевского института а, в Шотландии. Вот. Мы проведем три конференции, вы все увидите вживую. Причем мы представляем три проекта. Один проект замечательный, который мы делаем в первую очередь для области, для областной администрации, для людей, которые являются государственными служащими. Я это специально повторяю, потому что иногда а, ты... Естественно, мы взаимодействуем с органами власти, иногда и мы обращаемся к ним. Мы хотим, чтобы больше было внимания к нам, чтобы к нам все-таки подходили лучше, чтобы если возникают вопросы по инфраструктуре вокруг университета, эти вопросы решались. Когда мы обращаемся с какими-то просьбами, ведь мы за вот эти два года для обла администрации совершенно бесплатно на базе Херсонского государственного, на базе Херсонского национального технического университета подготовим 250... Госслужащих. По личной просьбе, кстати, мэрии мы готовим 20 человек э, госслужащих с э, нашей мэрии. Вот это конкретный абсолютно вклад, причем ни копейки платит ни обла администрация, ни мэрия за то, что мы готовим. Вы можете опросить, спросить этих людей. Эти люди мало того, что получают классные знания, мало того, что получают необходимые учебные предметы, они же сдают еще и экзамены через австрийский сервер и получают европейский mm -hmm. стандарт. Это European Computer Drive License. То есть они получают тот диплом, который на Западе позволяет получить работу государственного служащего. То есть это необходимые условия. Этот проект будет. Будет совершенно замечательный проект, который, я уже о нем говорил, это с Харьковским национальным университетом, который позволит стандартизировать и сделать европейскую программу подготовки инженеров-программистов. И, наконец, проект, который объединит все три университета, где студенты по информатике и экономике будут иметь возможность получать образование сразу. В трех университетах, а и будет существовать конвенция, которая позволит перезасчитывать эти вещи. То есть сегодня еще, когда впереди новогодние праздники, люди размышляют о чем-то другом, нужно задуматься все-таки о главном, да? Вот, да. Кем быть, куда идти, учиться и работать. И не бояться, наверное, э, ну, той планки, которая предполагает Абсолютно. ваша профессия. То есть, если хотите, да, Александр, да. то можно достичь многого. Абсолютно. Который, Главная реальный, мотивация. Ключевой момент это мотивация. Все остальное можно сделать и добиться. Люди должны верить в свои силы, верить в то, что школы в Херсоне, в Херсонской области дают достаточно хорошее образование. Все остальное мы здесь сделаем.